перед ним. Thank you.
and she semicircle sounding balls, and she sankati crossed 6 balls. Sankati got angry. Those Sankatis, Sankati, Sankati.
They got anger. Some maids are going there and you are not checking them. You are not making hindrance in their going and you are checking us. Why are you having this discretion and this this thing? So you are not competent to be on this duty. You are doing partiality and you are not having the equal view of for everyone. So you will get those bodies who is full of kaam, krodh and lobh. Due to this curse, Jab both got three lives. Sankatik, immediately the Jaipya Pasha bowed in the feet of Sankatik and prayed that wherever we may go, but please be merciful to us that we will not forget Shri Krishna. He describes that Jnani has four qualities. Sarvatra Sambuddhi, equal vision. That is one. First is
श्री संकादिक इमीडिएटली वेंट इन द ट्रांसपोजिशन. That
So you said to this dude, say that name. And you are praying us as we are a Brahman. But we know that this Brahman is being Brahman. Ты нам такое внешнее почтение выражаешь, потому что мы брахманы, мы тут понимаем, что никакой ценности вот это брахманство не несет в себе, потому что это просто упади, это ярлык, связанный с телом, с воплощением определенным. Challenge. At the end,
Oh.
reduction will be departed to flee from here. И когда Варака увидел хранящего, он стал убегать от него. And he said that just see how shameless is he. He is just running away from the battlefield. Варака повернулся и стал утекать с поля битвы. А хранящий вообще растерялся. Говорит, что за бесстыжесть такая, где? Где рыцарство? Как так он как трус какой-то позорный бежит? Так пойди ты со мной, что происходит? In places I have seen so many hawks, but now I have first time seen a hawk that is living in the water. It's very strange. На суше я много свиней видел. Впервые водоплавающие. Then Brahma was told, replied, oh, you are telling exactly right. I also have seen so many dogs in the places, but in water I have seen as a spider. А Варака ему ответил, да, как ты правильно заметил, говорит, я тоже много собак видел на суше, но впервые видел тут подводную собаку перед собой. И пошло-поехало. Это свинья, это собака. Началось. И тогда Хиракьяка бросил свою булаву на тело Варахи Бхагавана. А Варака Бхагаван просто перехватил эту булаву, остановил ее. То есть тот бросил булаву, Варака просто поймал ее и протянул обратно. Возвращаете ли обратно? But he said, "No, I will take Islam to you. I will take the other one." Из своих рук не буду ничего брать, гордо сказал Хиранякша. У меня запасная есть. И потянулся за другой булавой. And then both of them started fighting. И стали сражаться. See that. Dangerous fight. Brahma was very much afraid. Brahma, увидев вот этот поединок, сильно испугался. Brahma was just like a old servant of Shri Narayan. Потому что Брахма это древний слуга Нараяны. And so we see that the old servant of our family is so legend to us that he even and he has such the power of that sometimes you also respect his master. You do not know, sir, this is not proper. Though he is serving, he is a servant, you then he can respect his master also, and he can order his master also that you should not do this. This is not that. Stop it. In the same way, то есть, вы знаете, иногда в аристократических семьях из поколения в поколение служит какая-то родословная служба. Они самые верные, они настолько преданы хозяевам, и во всем только думают о благополучии хозяина, иногда отношения не перерастают в такое, что слуга может наставлять хозяина. Нет, это опасно для тебя, не смей это делать. И вот сейчас Брама вмешался, Господь, не сражайся с ним. Убей его. То есть он стал поставлять Господа Брама, говорит, не надо играться с ним. Ты не растягивай вот эту битву, срази его на пол. Если ты будешь играться с ним долго вот так, то он может стать еще сильнее. И потом неизвестно, какой будет исход у этого поединка.
I must say.
Майтрия Муни рассказывает о том, как Кардама Риши отправился к берегу реки Сарасвати.
And there he do the meditation, samadhi, and Shri Bhagavan was the main feature. Попал в медитацию, достиг самадхи и увидел Господа перед собой. Медитация. Господь явил себя восьмирукой ипостаси перед этим мудрецом. Да, Господи, была удивительно красивая корона, и в руках были разные виды оружия. То есть были и обычные атрибуты, которые носят в четырех руках, раковина, лота, чакра. Да, но также у него был меч, щит в руках и дополнительное оружие. Господь восседал на спине Гаруды. Кардамуни испытал восторг, увидев Господа, посчитав это своей величайшей удачей, сделав плодом своих аскез и медитаций. И вот это и поставить Господа называется Шукла Бхагаван. This saksharkar is a great thing. Unless a person gets the character vision of a thing, he does not become satisfied. You see that we have seen everything in video, but person is not satisfied unless he reaches a place and he sees the character. Чистайся за вольный пассажир.
воспитываю и так далее, наставляю, а самому мне вдруг захотелось жениться. Как вот эта твоя иллюзорная энергия и сила ее непостижима. She, my father, she, Bruno, has ordered me to increase the sushi, so I myself want to get there. То есть мой отец Брахма повелел мне плодиться и размножаться, поэтому мне необходима жена. Brahma answered, don't bother, I know everything, and you should not worry for this. И Господь ответил, ты не оправдывайся, не переживай, я все и так знаю. Поэтому ты по этому поводу даже не думай особо. You need not to start the battle. Any other place. We have to have trees, swam on himself to come to your ashram. And he will bury his daughter. Тебе не надо тратить ни время, ни энергию на то, чтобы разыскивать себе невесту. После завтра своя мама сам придет к тебе в ашрам и выдаст за тебя свою дочь. Поэтому невеста придет к тебе. So, neither you are required to just bring the invitation to us, neither you are Thank you.
Я не собираюсь жить как обыватель в миру. Это меня не интересует. Но так как отец повелел мне плодить детей, чтобы расширить это шрифт творения, то именно по сей причине я согласился жениться. И я ухожу. Я вас сразу предупреждаю, как только родится ребенок, я ухожу из дома. Это конечная цель моего будущего супружества, что появился ребенок, и я пошел. Будущий тесть принял это условие, и его дочь вышла замуж. Simon went to his kingdom, and there he preached so many sheep. The wild ashes have and the damn отправился в свой ашрам, и там давал лекции, просветляя многочисленных мудрецов о том, как жить правильно в миру. Он один из 12 махаджанов. Он один из 12 махаджанов. So many a big is gone. Shri Devaki is starting his castan. То есть прошло много-много времени, Девахути служила своему мужу, как будто бы он был самим Господом, так о нем заботилась. Однажды каждый Карма Мули посмотрел, увидел свою жену Девахути. И он увидел, что коса ее превратилась в дред какой-то, все волосы были спутаны там, сбиты, ну, как. She became very much bearish, and very slim. То есть однажды взглянул на нее, он увидел, что с ней произошло за все это время, что сильно исхудала, все волосы ее прежде красивые, соковые, превратились в дреды. И тогда муж сказал, и ты моя лучшая половина, и ты мне так служила все это время, я хочу поделиться с тобой дарами, которые я получила от Господа Нараяны. And they would reply that though the pleasing of this husband is the best mark for a life, even then, if you want to give me something that I want to remind you that you have taken one bow. Лучшая награда для любой жены – это возможность замечательно заботиться о своем муже и служить ему. Но если ты хочешь дополнительно как-то наградить меня, я хочу напомнить тебе о твоей клятве, которую ты принял, обещании, которое ты дал. Ты же сама причина, по которой ты женился на мне, это было ради того, чтобы зачать ребенка, потому что на тебе лежит ответственность расширить это творение. So I want to realize some happiness of the bodily material life. Поэтому мне хочется все-таки вкусить прелести вот такой мирской семейной жизни. Let's check the candidate here. Oh,
почему-то в нашей книжке не может вкусить прелести материальной семейной жизни. Давай-ка через за ним.
Ты сокращалась, ты понимаешь, я вышла замуж за тебя, такого, за святую личность, за мудреца высшего калибра, а в результате жизни с тобой я до сих пор не задумывалась о том, что мне нужно получить просветление тоже, какое-то духовное прозрение. Ты меня пытаешься уже оставить, а я еще даже не усовершенствовалась духовно. Сколько же я неудачлива, что мне досталось, мне посчастливилось, что у меня такой духовный муж, а я полностью не использовала вот этот шанс самой получить духовное просветление. Then the devil.
А если я служу тебе и хожу за тобой как слуга, кланяюсь у твоих стоп, тогда соседи начинают насмехаться надо мной, и сосед прибегает, выбегает, там смотрит через забор, и жену свою зовет посмотреть на то, как отец кланяется сыну. Это же абсурдно. Если там пусть посмеявшийся для народа, потому что все смеются, что идет за один глупый, кланяется своему сыну, что это? So here, neither my servitor sonship is confirmed, and neither my parentship is confirmed. So now I have reached this position that I am actually your son. I am not your father. Поэтому я тут себя чувствую не тут, не там, находясь в этой семье, потому что я вроде не отец и не слуга. Поэтому сегодня я принял решение, что с сегодняшнего дня я только твой слуга, а не отец. Thank you.